Всем привет, доброго времени. Подняли машину, начали. Болтается и болтается колесо не на подшипнике. Не так давно я на этом Пассате менял вот такую вот рулевую тягу, но с левой стороны. Вот. Человек жаловался, что опять идет какой-то шум, стук с подвески. Вот. Но в этот раз мы меняли колодки. Вот. И случилась такая беда, что мы нашли второй стук подвески. Поддомкратив колесо, оно болталось. Вот видите, как ходит, смотрите. Наконечнику рулевому, где он тут? Вот он. Совсем каюк. Приснился. Сейчас мы его откручиваем и меняем. Ну, новых у меня нету, у меня только бэушные, но в более-менее живом состоянии. Ну и вот смотрите, замена рулевого наконечника. Вот эту вот гаечку ключом на 22 тянем вверх, ключ вот отсюда рожковым. Она срывается прям вместе с тягой, чуть прокрутилась и все. Теперь на 19 откручиваем гайку и съемником его снимаем. Можно выбить, разные способы есть, кому как. Смотрите, как вытащить рулевой наконечник из поворотного кулака. Можно вставить вот так вот сюда вот ломик тянуть вверх и вот одним хорошим сильным ударом вот сюда вот молотком тюкнуть, и она выскочит. Если вам рулевой наконечник не нужен, можно долбануть сюда, он тоже выскочит. Но я вам так делать не советую. Я советую купить вот такой вот съемник. В конце под видео оставлю описание. Вот этим съемником они очень хорошо, быстро и просто снимаются. Его вот так вот ставите. Надо только болт закрутить. Вот закрутили, вот так вот его поставили. И все, теперь крутите его ключом на 24. Вот так, смотрите, в прямом, так сказать, эфире одной рукой. Без всяких ударов кувалд, без ломов. В одну руку. Опа, видели? Выскочил как пуля оттуда. Все, вот он. Вот он наш вредитель, который стучал. Ну а теперь вот так вот, опять же одной рукой, видите, все откручивается. Не так, как на тазах, приходится греть паяльной лампой, резать болгаркой. Здесь все просто. Вот так вот. Видите? Раз, два и готово. Пока нового нету, мы ставим старый, заказываем новый. И можно, то есть безбоязненно ездить на живом старом. Вот тут не хочет заходить. Ладно, здесь уже одной рукой мне долго будет попадать. Ну вот, смотрите, быстро, просто поменяли. Все, ничего не болтается, ничего не гремит, ничего не стучит. Теперь собираем все в обратном порядке. А вот эту вот старую деталь уже хранить не надо. Ей уже хана. Ее только выкинуть. А если у вас остаются живые, то увидите, как сейчас вариант. Оставьте, пусть лежит. Вот так вот можно поменять и ездить не бояться. А этому уже совсем хана. Всем добра, всем пока.